Шел парикмахеру и сел спокойный. Будьте добры, почешите мне уши. Гладкий парикмахер сразу стал хвойный. Лицо вытянулось, как у груши. Сумасшедший, рыжий, запрыгали слова. Ругань металась от писка до писка. Долго хихикала чья-то голова. Одергиваясь из толпы, как старый диск. Вот, это... Следующий стишок, который я вспомнил, это Николай Клюев, но время примерно то же самое. Адресовано на автора предыдущего стишка. Маяковскому грезится гудок над зимним, а мне журавлиный перелет и кот на лежанке. Друг мой несчастный, будь гостеприимным. Кругом орлиные сумерки, совиные зарянки. Тебе ненавистна моя рубаха, распутинские сапоги с набором. Мне жаворонки и грусть монаха о белых птицах над морским простором. В сундуке в моем терем Кощеев, соловей-разбойник поныне. Проедет ли Маркони, Менделеев, всяк оставит свой след на тыне. Всякий станет песней в ночевке, под свист костра над излученной сивой. Заблудиться в моей поддевке изобразительным искусством не диво. В ней 12 швов, как в году високосном, солноповороты, золотые пролетья. На пушке по софьяновым соснам прыгают зайцы и белки столетия. Глокожим, головоногим притят смоле черника, тетеревиные токи в дремучих строчках. В свете тихий от небесного лика опочил на моих запятых и точках. Простым, как мычание, и облаком в штанах казинетовых не станет Россия, так вещает изба. Не вешай сетровых пикетовых, всплески рифм и стихов ворожба. Леснотворцу градеть о кранах подъемных, вынашивать воронов стоны молота. Только в думах поддонных, в сердечных домнах выплывется жизнью багряное золото. Полемический стишок. Да? Истекает слюной, можно сказать, но как красиво, правда? Вот. А следующий стишок написал... Сейчас мы споем. Следующий стишок написал румынский поэт Николай Лабиш. Я его называю... Стишок про сердце Колга, да, или Маккол. Вот, я язык знаю плохо, и наверняка среди вас найдутся, ну, в общем, вы лучше знаете, чем. Тем не менее, вот. Песня называется «Ной-ну», то есть «Мы нет». А что «Мы нет»? Автор не говорит. Thank you.
Африка, о, инсульта. Întrebarea pe rânduri trebuie. Ascultă, ascultă, ascultă. Noi nu niciodată, noi nu. Generații se care se sting. Stelele reci, cine-și va pierde credința, ne spânde pe aceste mereu mișcătoare poteci. Noi nu niciodată, noi nu niciodată, noi nu niciodată. Никогда. Последний куплет мне очень нравится. Я хочу его перевести как ветер и как оскорбление. Вопрос по рядам идет. Послушайте, послушайте, послушайте. Мы нет, мы никогда. Ну чего, тренули, да? Теперь народная песня. Героиню зовут Маривара, а чувака зовут... Как его зовут? Și iar verde
Свидай жестко кукуришь, ты храну в Адбетешт, мой Трину лет декин лайнуват, ямон труна мовтат, мой воролуй мені помиймий. Ювен трунам тут плинс, ювен трунам тут плинс, мой воролуй мені.